Это теплое. Это теплое. Это теплое. Я понял, Заньянг. Холодильник сломался. Мороженое тает. Дай-ка угадаю, потому что теплое? Да. Ладно, я вызову мастера. Он пришуршит и мигом все починит. Нет. Хочу новое холодильника. Умная. Такая. 14 косарей за умный холодос? В отличие от тебя, я работаю. Я не выкину кучу бабла на эту хрень. Я его уже заказать. Я сам его купить. А мне ты это нахера рассказываешь? Чтобы тебя унизить. Потому что ты жирная и нищая.